Приветы. У нас 8 нарик. Сейчас уже там это, но ветер. Блин, прям холодненько так. Ладно, прохладно. Самое, знаете, прикольно, здесь плюс 5 градусов. Смотрите, я прихожу, я первый раз, когда тут тепло и мороз. И тут минимум иния, всей этой фигни. А то окно вообще очистилось. И там и можно подрачистить. Во. От камина. Камин, короче, теплый. Я решил одну протопку сделать и все. Чтобы вот он давал тепло именно. Прогрелся, весь прогретый он. Да, единственное, конечно, надо было прочистные штуки. Вот он прогрет до сюда, да. Чуть-чуть теплеется. А здесь прям он холодный. Здесь конденсирует, кстати. Блин, офигеть, столько влаги. Надо было эти штуки делать оттуда. И вообще как-то завихрение сюда, чтобы этот выступ грелся. Если такое будет когда-то делаться, то надо сделать максимально. Ну, с другой стороны, когда все наберет тепло, будет теплее, не будет так холодить. Закрываю максимально, чтобы минимум скорость сгорания. Так, надо смазочку мне дали, сейчас пойду дверь смажу. Эти петли меня уже бесят, как скрипят. Надо как-то ее поддомкратить, ну, чтобы петли подвыехали. И на них шикнуть прям, а не сверху заливать все. И мудрю. Как-то надо пеноплекс. Рука болит, таскать их не хочу. Буду возить их. Хоть по одной. Ну, на еще одну приспособу. И сейчас я пойду использую опять пилу. Только что дверь в сарай открывал, чтобы пошире открыть. И она с петель свалилась. Уже эту дверь 1000 раз пилил. Тепло. Пар сорта идет, тепло. Знаешь, там во льду все. Не мудрено. Вон лед. Вот. И все. Офигеть, я даже петли выворачивал, ё-моё. Ой, дверь закрывается, она даже не закрывалась. Ну вот, переплел я свою пирожную. Ну да. Одно туда, другое сюда.
все. 5 часов я таскал этот пеноплекс. Я его больше не таскал, я больше его там укладывал, блин, во всякие места. Господи, он весь перекоцанный уже, блин, передолбанный. Так, пойдем дверь отпилим. Помню, что мне же сюда надо пенопласт еще. На пол-то. По ему-то надо стелить, конечно, фундамент, который прочный. Но я здесь как бы такой нагрузки не планируется, чтобы там раздавило. Поэтому может и обычный пойдет. Ну ладно, взрослый еще убирать надо было. Опять я иду в обед. Такая вот хренетень. Смотрите, что нашел. Вы понимаете, это а-ля настоящий. Модернизированный, правда, прицел. Даже они с ножками, понимаете, даже уголки эти сточили. Вам. О, смотрите. Тут гвоздик обошел меня. Легко и просто, не ножовкой тут пыхтеть. Тонная фигня. Короче, можно было еще отпиливать. Охеренеть. Охердень-то, блин. Двор выходит быстрее, чем я успеваю подпиливать эту дверь. Слишком много гвоздей в этом месте. Понимаете, на что тратится время? Такой вот хрень. Аккумулятор сел. Ай. О, хреначили. Ну вот, как-то так, аккумулятора хватило. Да чтоб тебя. Еще упирается. Ну. Вот так-то. Починили до первой перепадов температуры, оттепели, всякой фигни. Ладно, все. Пошел я бегать, наслаждаться. Вещь.